О, здорово. Это блок Mercedes W124. Вот такие теперь цены. Короче, отказался я от дешевых запчастей. Вот ступичный у меня развалился. 3000 его заказал. Попутно пойдет муфта, подвесной, сальник редуктора. И это еще не все. Еще заказал пыльники приводов. И это еще не все. Еще буду заказывать. Готовлюсь, короче, к очередному большому ремонту. И это будет только задняя подвеска и кардан.